Лада Веста с проблемой непонятный звук, стук с задней стороны. Сейчас слышно, напарник воспроизводит, за колесо толкает. До этого была замена ступичного подшипника, как говорит владелец автомобиля. Ну, толкни. Ага. Ну все. Будем разбирать, смотреть, в чем проблема и снимать. Возможно, что-то интересное здесь все-таки будет. Гайка вроде затянута. Гайка затянута вроде бы. Проверим на Да, затяжку. ага, на подтяжку проверим. 30-я. 30. Гайка затянута. Гайка на месте стоит, вал на месте стоит. Ступица. Посмотрим, что здесь. Затянуто вот смотри. Да, затянуто. Тогда давай будем откручивать. Должен, по идее должен выйти, а не тяжело будет. Если подшипник вообще правильный, может бракованный какой-то. Давай также со съемником. Гайку можно полностью убрать и Так, похоже, или потянуть, если пойдет. Подшипник там. Нашли кое-какую причину. Вот подшипник вот так люфтит. Он не должен так люфтить. С этой стороны его держит стопорное кольцо. Грязное, но целое. Подшипник вот так ходит внутри в барабане. Этого не должно быть. Сейчас снимем стопор, вытащим этот подшипник и посмотрим бэушный подшипник. Если найдем его, запрессуем. Если бэушный подшипник тоже так же залетает, значит уже выработка в барабане в самом, куда запрессовывается подшипник. После замены подшипника, бэушный подшипник нашли, поставили. После замены такой же здесь люфт, значит проблема в самом барабане. Вот принесли нам подшипник, барабан, все в сборе, кольцо АБС. Вот этот барабан будем устанавливать, и я уверен, что все стуки должны пройти. Ручник нужно чуть расслабить, чтобы колодки свелись, потому что барабан с меньшим износом, чем который мы сняли. На том тоже буквально миллиметр есть или нет износ, но это ничего страшного, потому что каждое колесо отдельно подводится, каждая сторона. Ручник подводится отдельно. Магазин, вот эта крыша коричневая, видишь? Вот это гастроном. Вот так выйдешь туда. Барабан отдельный. Сейчас гайку затянем. Вообще нет люфта. Маленький шум от того, что колодки касаются барабан. Подведены вплотную. Еще сильнее сейчас подтянем эту гайку. Колпак тоже поставим сюда на место. Колесо накинем и проверим, ушел люфт или не ушел. Но я думаю, что ушел.
А этот колпак проржавевший весь. Еле вышел тоже. За неимением нового забили старый. Ну-ка. Ничего не люфтит. Новый подшипник, новый барабан. Там ничего не должно люфтить. Там все должно быть как положено, как на новых запчастях бывает. Как с новыми запчастями бывает, вернее. Спустим и еще вот эту раскачку тоже сделаем. За колесо возьмем, раскачаем, как раньше проверяли. Джам, брат? Да? Что там, брат? Обязательно после гайковерта вручную подтягиваем колеса. Что там, Уцек, где ты ходишь? Там, тут, тудам-сюдам. Сейчас раскачку осталось сделать, проверить. Ну там как бы и раскачивать нечего. Все нормально должно быть. Ну-ка. Да, как новая. Так, тоже уберем сюда, чтобы она не стучала. Все люфты пропали, все шумы, которые были, исчезли. Был проблем в барабане. Нашли, устранили. Сдаем машину клиенту. Это мое, это тоже мое. Все, брат, пока все. 1000 рублей будет общая работа. Давай дальше. Давай, как угодно. Угу. Вафика баракалла. Там твои вещи, багажник закинь. Как мне кажется, должен шум исчезнуть. Сейчас я проверю. По-любому, люфт был конкретный. Если тот шум не уйдет, вообще будет ха-ха. Или не ха-ха, не знаю, но... Должен уйти, иншаллах. Потому что такой был люфт ужасный просто. Так. Счастливо? Радуйся. Да, говори. Ты когда-то моторы собирал? Моторы никогда, коробки собирал. Коробку хочешь принести? Нет. Восьмиклоп. Открываешь крышку, оттуда выхлоп бьет с маслом. И щуп выплевывает. Ва, Кольца. возможно. Мотор после капиталки. Джамал же у нас моторист. Сочи. Там даже и думать даже не надо. Давай, наконец-то сейчас посмотрим. Не за что. Давай посмотрим. Сейчас, одну секундочку, я извиняюсь. Подвинем сначала ходовку, посмотрим. Это уже Лада Приора, и на ней мы будем делать кое-что другое, но это мы уже снимать не будем. Кому понравилось видео, лайки, подписка.